Города Кула. Коллекция называется Дети мира против войны. Она веяна событиями Украины. В ней присутствует 9 образов, каждый из которых символизирует образ определенной страны. Россия, США, Германия, Франция, Италия, Украина, Англия, Китай и Греция. Смысл идеи автора в том, что все дети стран дружны и едины. И задача автора была в том, чтобы обратить внимание на право ребенка на мир во всем мире. Особо подчеркивается, что никаких политических намеков в коллекции нет. Ну что ж, увидим. Итак, прошу вас, встречаем юный дизайнер Алида Андрешевская. Коллекция «Дети мира против войны Все, пошли, пошли!